Вшивенький. Она шатается вот так. И ты храпел вот так. Все, я не храпел. Я же рассказываю секрет. У нас сегодня день украинской мовы. Что значит для него без цензуры? Да, я пришла из туалета. Я хотела писать, я пописала. Да, знаете, как чешутся пятки? Утро. Ранние сборы в альберге. 5 утра, чуть позже. И вот все, кто не хотят мешать спать другим, выносят свои вещи в коридор и уже здесь сворачиваются. Ой, йогурт. Надеюсь, правый. Юля говорит, что этот автомат нифига не работает. Сюда закидываешь деньги, но заказать то, что ты хочешь, ты не можешь. А он сдачу выдает? Выдает по 10 центов. Ну и ладно, хоть как-то. Не, дело не в этом. Он мне потом вернул деньги по 10 центов. Один раз. Второй раз уже не вернул. А третий раз, короче, он странный. Так, я правильно делаю? Да, бросаешь. Она говорит, сколько у тебя там денег. Ну, денег, да. Ну, выводи цифру. 40, например. Ну, конечно, сосиски. Ха-ха-ха-ха-ха. У меня есть сосиски. И сдача. Все хорошо. Ай! Ну что ты пишешь? И 20 центов, а не 10. Купи мне, пожалуйста, это. Неа. Я же печеньки тоже вчера не покупали. Отдавайте тогда. Ну, покупай что-то. Ну вот. По 50, все нормально. Нормально, тебе повезло. Купи мне, ладно. Вчера вообще ничего не хотела покупать, пришлось на Франкфуртские сосиски всего за 80 копеек. Нормальный завтрак. Правильно, пожалуйста? Я надеюсь, что... Перемешать, Наверное, или он скис просто. Странный, конечно, мед. Видела, как панкота? Да, прикольно, мне нравится. Значит, что мы хотим сказать про этот Альберт? Вшивенький. Значит, нет, хорош тем, что интернет работает в кроватях. Но Это плохо работает, постоянно плохо, но работает отключается. хоть как-то. Там вообще нигде не работал. Но там душ. Вода теплая, классная, горячая. Но если ты не можешь в крайнем душе, то все объяснить. Ну Сток, да. в общем, находится... Где он находится, кстати, не знаю. Я не знаю где, но в моей душевой кабинке он не находился. Вся вода В моей шла тоже. в чужие кабинки, то есть Буэнос Диас. Поэтому мы так полагаем, что сток где-то там в одной кабинке, и вода вода грязная стекает. мигрирует через все ноги и так далее. Нам это не понравилось. Но это фигня на самом деле. Скрипящие кровати. Это не просто скрипящие кровати, это Ужасно, ужас. Когда да. я залазила на второй этаж, на кровать на второй этаж, вообще, такое ощущение, что она сейчас развалится. Она шатается вот так вот. Да. Просто. Любое ходуном движение, я лично ночью постоянно ворочаюсь, и каждое ворочание ужасным скрипом сопровождается. ходит. Ну, я не ворочаюсь, но... ужас. Потом здесь нет одеял. Нет, Вот. В большинстве альбергов, в которых мы были, есть одеяло, а тут нету. Короче, при том, что сегодня ночка была не самая жаркая. что еще? Ну что еще? в общем, все Автоматы не выдают. Автоматы дурят, забирают деньги и выдают мелочь. Например, вы даете 2 евро, он не хочет вам продавать то, что вы хотите купить, и после этого выдает, в лучшем случае, иногда не выдает вообще, отдает вам типа эти деньги, но уже по 10 центов. И у вас он целый как бы Да. мелочи. Ну и то, что он еще большой такой, и тут дофигища людей, он неуютный. Да, мы альберг. ночевали вот там, где по несколько людей в комнате, намного уютнее. То есть более маленькие альберги или альберги намного лучше, с моей точки зрения, чем этот огромный. Ну да. Поэтому, Максим, мы недовольны твоим выбором и твоими рекомендациями. А еще Юля говорит, что записала мой храп ночью. Да. Я, конечно, Я не пришла. верю, я не храплю вообще-то. Ну, мы сейчас это проверим, если А это ну будет включи. сложно. Включай. Это я так хочешь сказать? Да ну не могу. Клянусь. Я не верю, надо видео снимать, я не поверил. Видео не так качественно, это честно говорю. Нет. Ну, я честно слово говорю. Ну, честно. Ну как я так могу издавать звуки? Не знаю, что это сделать. Нет, это не я. Это все
все гнусная подстава. Ты записала какого-то храпящего мужика и теперь мне рассказываешь. Короче, ты храпишь, Сережа. Во-первых, даже это не храп, то, что ты поставила. Тогда и я так вот тоже такие звуки не издаю. Я пришла ночью. Все очень сильно храпели. Ты храпел вот так. Я не храпел. Когда ты меня просил, я тебя засняла. Да. Я вообще не просил этого, ты сама захотела. Ты мне в прошлый раз сказал, когда я тебе сказала, что храпишь, ты мне сказала, ладно, ну ладно. Какая разница, мне все равно, храпишь ты, не храпишь. 6:50. Именно во столько мы смогли таки выйти из альберга, несмотря на то, что попытка была проснуться в 5 утра. Сережа, у меня не было таких попыток. Я даже будильник... Ты мне пообещала, что поставишь будильник на 5 и разбудишь меня. А будил я, и не по будильнику. Но мой будильник зазвонил в 5:15. Так вот, почти 7 утра. Сегодня у нас запланирован маршрут до Тос-Сантоса. Такой вот городочек, всего 29 километров. Если там не хватит мест в альбергах, то в принципе через 1,5 километра есть еще село с альбергами и еще через километр село с альбергами. Поэтому, думаю, на улице ночевать не будем. Ну, а первый по маршруту у нас город Граньон большой. И идти туда где-то 6 километров, поэтому придем мы довольно скоро туда, пока еще не жарко. Даже холодно, вот, июле. Ну, тоже холодно. Мне терпимо. Я знаю, что сейчас будет жарко. Просто я пообещала, что я больше не одену. Я их одену, только если ноги и не будут покрываться. Небо сегодня ясное, так что и прогноз я вчера узнавал, что сегодня жарко и без облачности, без осадков. Мне не надо купить. Блин, зачем ты меня сейчас снимаешь? Я же рассказываю секрет. Тим часом ми дісталися міста Граньон. На годиннику 8 година ранку і приблизно 6,3 кілометри ми пройшли. Погода чудова, ми просто в захваті, якби так було цілий день. Не кажеться, я тільки ти сказав, зразу вийшло. Але було... Ми розмовляємо сьогодні українською мовою. До речі, так, у нас сьогодні день української мови, нас якось переклинуло, захотілося трошки, сумуємо вже за рідною країною, хочеться чогось такого рідного почути, ласкаючого, те, що пестить наш слух. Але не бійтесь. Трохи почекайте, можливо, завтра ми будемо вже спілкуватися російською мовою, ви, мабуть, більше розумієте. А можливо, навпаки, ви поставите лайк Сережі за українську мову його відео. Так, хто любить українську мову, став лайк. Ну, а далі ми, мабуть, будемо для вас знімати на російській, щоб ви розуміли всі. Але між собою, за кадром, ми спілкуємося сьогодні виключно українською мовою. А можливо, просто Сергій буде розмовляти російською мовою. А ти будеш моїм перекладачем? Для російськомовної аудиторії. А я буду спілкуватися з українськомовною аудиторією його каналу. От і добре. Отак ми і порішили. Ну, тим часом Граньон ми ще не втомилися, йдемо далі. О, ця церква мені нагадує церкву у містечку Пуенте-ля-Рейна. Теж така була стара, з деревами.
На входе в Граньон сразу же возле церкви увидели магазинчик, где, вот, кстати, панадерия, где можно купить панадерия Jesus, между прочим. Хлебная под названием Иисус. Неплохо. Купили уже продуктов себе, там хамон, сыр, хлеб. Ой, хлеб мы еще не купили. Огурчики мы решили купить вместо помидорчиков, которые нам надоели. Привет, малыш. Хороший. Привет, Слав. Привет. Да, только не описывай меня, хорошо? Ты мальчик? Ты мальчик или девочка? Я не вижу. Привет. Идем. Давай я на ручках. Идем. Мы возьмем сейчас булку хлеба, а еще мы взяли пачку печенья и 2 яблока. И все это обошлось нам в 7 евро. Ола. Беги. Ну что, какие? Та ну. Дай які ти вважаєш потрібно. Тут небагато, там дивись, тільки звичайні такі Нафіга йому біленькі. давай тут купимо пиріг. Звичайний біленький, чи зверху там більш такий товстий, і ми його не з'їмо. Ну бери які хочеш. Так, хлеб куплен. Да, это печеньки Донативо. Ну, не знаю. Хлеб куплен за евро и 5 копеек. Свеженький, мягенький. Ты что, взяла все-таки Донативо? Ай-яй-яй. Я з України. Ну, да. Добрі таке печиво і водичку поставили за пожертву. Смачненько. Мені вже навіть соромно, що я не залишила навіть 5 центів. Треба було більше печива брати. Итак, мы дошли до следующего маленького городка под названием Редесилья дель Камино. Здесь тоже есть старенькие здания. Ну да, альберг есть. Так, а где стрелочки? Есть здания, есть, ну вон знак. Ну, через церковь всегда. Написано Альберг, Донативо 5 євро. Ну, такое. Мы просим вас пожертвовать именно 5 евро. Ни больше, ни меньше. Не, больше, наверное, можно. Главное, не меньше. Старый тоже такой источник с водой. Церковь. И вот улица Камино Сантьяго. Нет, улица Майор. Везде вот это Майор. Кале Майор. Это в каждом селе есть главная улица. Кабинет для пилигримов. Массажный. Массаж ног. Сегодня населенные пункты расположены довольно плотненько. Расстояние между ними в среднем около 5 километров, поэтому мы довольно быстро их проходим и оказываемся уже в новом городке Вилория. Юля сейчас находится в поисках ресторанчика, где она сможет купить каски. Да, ребята, Сережа говорил, что вы спрашивали в группе, или где они спрашивали, по поводу того, или мы подписали контракт, или что-то такое с кассом. Нет, это лично я к этому никакого отношения не имею, но насчет него не могу дать гарантии. Я был бы рад, Я знаете, пью, да, но я тоже была бы рада, если что. сотрудничать с Касс, но, к сожалению, нам приходится его покупать за свои деньги, потому что он очень, правда. очень хорош. Но это я про себя говорю, ему не верьте, он вообще человек странный, мутный. Да, так вот это городок Вилория де Риоха, пока не забыл сказать. Их очень много у нас на пути, поэтому очень сложно запоминать все названия. Очередная инсталляция «Ненужные ботинки Чаще и пилигрима». чаще появляется обувь. Да. Притом Вот с в целом- такой обуви, видите, не ходите. Не, она, видать, немножко где-то потрескана, но в целом, я думаю, в ней ходить еще можно. Но Сил люди больше нет. плюнули, да, решили все-таки Вот. купить нормальные кроссовки. Ну, как живы. У них есть Живы. некоторые проблемы. Да, но мы о них и не вспоминаем особо. Юлиных кроссовках держатся, да и держатся. У нас небольшая остановочка, Юля хочет кушать.
и писать, и кушать. Поэтому здесь есть прекрасный ручеек и кустики, и тенек, даже небольшой. У нас видео без цензуры. Все, жизнь... Сейчас об этом узнала, и сейчас просто думаю, блин, о какой цензуре вообще идет речь? О чем он вообще говорит? Что значит для него без цензуры? Жизнь без прикрас, как говорится, все как есть. Ой, но я, наверное, много есть не буду. Это будет кушать Юля свой сыр, я, наверное, покушаю печенье с яблоком. Да? Да. Что значит печенье с яблоком? Так и- Это мое печенье. И Так и порешили. Ты вообще мясоед, ешь свое мясо. И не претендуй на наш хавчик. Понял? Понял. Тупо салфетки. Да. Говно. То есть мы нашли это место не первыми. Здесь уже много пилигримов побывало. Там дорожка из какашек и белых салфеток. Короче, хватит это снимать. Да, я пришла из туалета. Я хотела писать, я пописала. Я вернулась не через 3 часа, чтобы вы знали. Я сразу вернулась. Ассистент взял у меня камеру. Ассистента руки трясутся, вроде он бухал всю ночь. Мы покушали. Надеюсь, этого хватит нам надолго. И продолжаем двигаться. Сергей Нагорный тоже ходил писать. Не думайте, что только я. Ну зачем же? Ну зачем ты все рассказала? Блин, у тебя рюкзак такой грязный, как всегда. Как и я. Угу. Какой я, такой и рюкзак. Угу. Ну да. У меня тоже, походу, здесь уже был. Почканулся. Но мы грязные пилигримы, нам все нипочем. Это потом можно будет уже, чтобы в самолет не лезть, грязно протереть его немножко. А здесь это все. Теперь ты понимаешь, почему в альбергах говорят, не ставьте рюкзак, пожалуйста, ни на кровати, ни на вообще, ни на стульчике. Кажется, я немножко ошибся. Предыдущее село было чем-то другим, а вот Вилория де Риоха. Да. Да, знаете, как чешутся пятки? Вечная проблема. Идешь, и откуда-то незаметно вдруг раз, и у тебя в кроссовке камушек маленький. Как они туда попадают, неизвестно. Но приходится иногда останавливаться, их оттуда извлекать. Хотя это и очень лень иногда, знаете. Но все равно так ходить тоже мучение. Плюс могут еще и натереть какой-нибудь мозоль очередной. Да, Юля именно из-за этого и останавливается. Так бы я шла дальше. Сборище отдыхающих пилигримов. Спасибо за просмотр. И если вам понравилось, не забудьте поставить лайк и оставить комментарий. Буду рад, если вы поделитесь этим видео со своими друзьями. Также смотрите другие видео на моем канале и, конечно же, подписывайтесь на канал о жизни и путешествиях. До встречи!